Ребят, всем доброго вечера. Как-то, наверное, год назад я выкладывал видео и просил помощи о том, разобраться, в чем у меня состоит стук. Комментариев было много, но в основном, наверное, больше всего комментариев писали, что это центральная опора. И, в общем-то, все люди оказались правы. Потому что реально, вот смотрите, она сейчас находится внутри, и, соответственно, она уже ходит ходуном. Люфт какой. На том же картере тоже, в принципе, даже видно выработка. Вот, проводишься рукой, видно выработка. Что она здесь неплотно прилегает, и, соответственно, треск стоит большой. Сейчас буду ее снимать, разбирать, вести токарю, снимать эту фаску и заказывать монолитную опору, наверное, с Ростова. Ну а там дальше сниму, как будет работать. Ну, я не знаю, я это все делаю не так уж и быстро. Постараюсь, конечно, в этом году все сделать. Спасибо.